Я Ольга Севакова представляю Крым, город Феодосия. Участие в этом шоу для меня это новая моя ступень в жизни. Год назад мой вес был 118 килограмм. Пресняков Владимир это мой кумир с детства. У меня была такая мечта самого самого раннего детства с ним спеть. Была такая возможность мы с ним пели песню "Замок из дождя". И все и, и на этом все закончилось, потому что на тот момент у меня был такой период, когда я была Крупная женщина очень. По мне было 118 килограмм. И он, наверное, все-таки на это дело посмотрел и сказал, жаль. И после этого у меня была страшная депрессия, ужасная. Долгая, длительная, месяц. Я не выходила из дома, ни, ни с кем не могла общаться. Мне писали письма в одноклассники, как вы могли одеть. Это ужасное платье, оно вас так полнит. И потом я села на диету, и у меня за. Год с небольшим, вот уже за год и месяц, получилось уже 50 килограмм. Минус. Мне Пугачева нравится любая. Вот у Пугачева есть концерт, я не помню, 96-й год или какой. Этот период времени, мне кажется, она была самая удачная. То есть она была и не очень худая, и не полненькая, она была вот такая в струе. Я вообще мечтаю, добиваюсь своей мечты. Потом иду дальше, опять мечтаю. Я мечтала там, спеть с Пресняком. Я с ним спела, и у меня появилась другая мечта. Победить хочу в вашем шоу. Судьба, прошу, Не пожалей добра, Значит, будь добра, храни меня и под своей которая поет. Дай мне знать, где друзья, где враги. И Есть! Я вас поздравляю! <Верпи>. Не дай прижиться любимым делом, не дай отяжелить душой тело. Людей. Як вас звати? Здравствуйте. Меня зовут Ольга Сивакова. Я из Крима. Спасибо, тіночка, огромне. Я вас вітаю, що ви в команді голос України, да? і в Тіни в команді. коли Тіна, я побачив, що тіни пішли сльози, я зрозумів, що я натискати не буду. Я не хотів ще більше сліз потім в боротьбі. Тут було все ясно. Ви прекрасно співали. Круто, реально круто. Спасибо огромное, спасибо Можно, Мені інші учасники, які співають пісні Погачової, я їм постійно ну потім питають а чому що не можна співати пісні Погачової? Можна, от ви показуєте, можна прекрасна при причому, Спасибо. я думаю. Я думаю, я думаю, може і дякувати не треба не треба тіно, бо вона зробила так, як вона мусила зробити. І дійсно, вона молодець. Що це вона зробила? Ви ви співали класно, ви реально класно співали. І, а справа в тім, що це ну, єдина тіна, хто може в такому стилі з вами йти далі. І це, і це правда. Мені пішли мурашки, пошті. Муратик, правда, це, спасибо. це, це спасибо. прекрасно. Дякуємо. Все, я все. правда, я тіна. Я повернувся до тебе. Я бачу, тіни йдуть сльози. Я думаю, якщо я зараз повернуся після. все, это будет хамство. Вы просто так пели слова «дай счастье мне», что я действительно поверила и тоже попросила счастье немножко и для себя. Спасибо, Тиночка. Спасибо. Огромное. Прекрасно. И Спасибо. прекрасный Спасибо. выбор песни. Спасибо большое. Я просто шла очень долго сюда к вам. Я целый год сидела на диете, я потеряла 50 килограмм специально. Да, 50. 50. 50? 50. 50. Хватит. О -о -о. Хватит. Можно и Рима, да, и да. Прекрасный выбор песни. Спасибо а вам это... большое. Это... Спасибо вам это... большое. Спасибо вам это... большое. Спасибо вам это... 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 Вы очень красиво это... Сонно это... поете. Это... И это было действительно восхитительно. Вы тронулись до самого сердца, правда? Браво! Так пить красиво нельзя, поверьте. Я шучу. Спасибо. Браво! Браво! Да. 50 килограмм! Браво! 50 килограмм! За реакцией тренеров мы видели, что у Тины Кароль, вот Юлия не даст соврать, глаза были на мокром месте. Каждый вот раз, когда я эту песню пою, у меня тоже глаза на мокром месте. Я сейчас просто себя вот так держала, чтоб не дай бог, не заплакать и не испортить ничего. В общем, творческого вам развития и дальнейшего походильника. проект. Давайте, Оленька. У меня сразу ноги. Похудела, ладно, <свес> <свес> Спасибо, Спасибо огромное. Спасибо. Да, нет, просто. Это, просто. <свес> Это, просто. Это Это было... Просто. Просто. Это было...